Итак, начинаем погружение для Любы. Встреча с духовным наставником. Займите удобное положение, расслабьтесь, руки-ноги не скрещиваем, откиньтесь на спинку кресла. И привычным для себя способом отпустите свои мысли, расслабьтесь, сделайте глубокий вдох и выдох. Последите за своим дыханием и ощутите, как на вдохе приятный, расслабляющий воздух наполняет ваши легкие, а на выдохе еще более приятное расслабление распространяется по всему телу. И с каждым вдохом и выдохом вы глубже погружаетесь в свое внутреннее пространство. И теперь можно направить свое внимание на область своих мыслей и понаблюдать некоторое время, что это за мысли, много их или не очень, какие они, как они приходят и уходят. И про себя повторите: я принимаю все свои мысли. И теперь свое внимание можно переместить на область своих чувств, область своих внутренних переживаний. И можно почувствовать, какие они, где они располагаются в вашем теле. Может быть, они яркие или, наоборот, незаметные, приятные или не очень. И охватить таким образом все эмоции, которые сейчас проявлены в вашем теле. И про себя можно повторить: я принимаю все свои чувства и эмоции. И теперь можно ощутить, как ваше тело расслабилось еще больше. И свое внимание можно переместить на область своего тела, своих физических ощущений и почувствовать, как располагается тело в пространстве. И ощутить то приятное расслабление, которое его охватило. И почувствовать, как с каждым вдохом и выдохом оно расслабляется сильнее и полнее. И вот уже можно ощутить,
что ваше лицо тоже полностью расслаблено и выглядит как у спящего человека. И можно про себя повторить: я принимаю свои физические ощущения. И теперь, когда расслабление заполнило вас полностью, надо просто представить в своем внутреннем пространстве, как вы движетесь вперед, и перед вами появляется прекрасная поляна. Вы видите прекрасную поляну, шелковистую травку, полевые цветы. В траве скачут кузнечики, летают бабочки. Ваши руки касаются шелковистой травы, приятный ветерок обвивает ваше лицо. Вы слышите шум листвы, пение птиц, запахи цветов и трав. И вы находите едва заметную тропинку и начинаете двигаться по ней, внимательно наблюдая вокруг и радуясь каждому новому виду вокруг. По небу проплывают белые облака, солнце ярко светит, все радует ваш глаз. И вот лес редеет, открывая цветочный луг. И в центре луга вы видите белый храм. Он видится в начале маленькой белой свечкой. По мере приближения она увеличивается в размере, увеличивается и дорога, собираясь из мелких дорожек и тропинок. Храм сделан из белого песчаника, ступеньки и пол внутри из белого мрамора. Он теплый, и ногам приятно идти по ступенькам. Дверь массивная, она дружелюбно открывается на выдохе при приближении. Улыбнитесь и заходите с внутренней радостью предстоящего открытия. Вы попадаете в большой просторный зал. С высокими потолками. Вы начинаете разглядывать это помещение, окружающую обстановку. И в центре этого зала располагается
высокий портал. И этот портал переливается разными цветами. И вы понимаете, что это точка вашего перехода. И вы начинаете подходить туда и вспоминаете свое намерение увидеть свою прошлую жизнь, из которой проще всего попасть в пространство, жизнь между жизнями. И на счет 3 вы войдете в этот портал и окажетесь в той жизни. 1, 2, 3. И как образы, мысли, ощущения начнут проявляться, скажите мне. Вот вижу как-то греческого образа, в греческом одеянии. Сначала молодой, а потом старший. Мужчина? Да, мужчина. Угу. Сколько ему лет? Вот был молодой прям совсем, а Угу. сейчас вот старший показался. Угу. Вы внутри него или смотрите на него Снаружи, снаружи. Попробуйте нырнуть в него. Угу. Удалось? Ну, темно. Угу. Вы мужчина. Вы это мужчина. Да, я мужчина. Угу. Молодой. Да. Опишите его. Ну, вот у меня кудрявый волос, круглое лицо. Я любознательная, мне все интересно. Я много что разглядываю. Хожу со свитком в руках и пером. На мне греческое одеяние с брошкой на левом плече. Сандалии. И мне очень жарко сейчас. Я широкими плечами. Ага. И вот я хожу, и все, что я вижу, я записываю вот на этот свиток. Вот сейчас А я кто иду вы? по рынку иду. Я чему-то учусь. Я вот сейчас иду через рынок куда-то учиться. Ага. А, еще у меня, ну как сумка, что ли, как через плечо. Ага. Вы как ученик какой-то Да, в я академии? учусь. Да, я учусь. Да. Сколько вам лет? Ну, мне что-то 29 вот идет. Ага. У вас есть семья? Я не женат, но у меня есть родители, у меня есть сестра. Ну и у сестры есть муж, у нее дети. Вот так. Вы живете вместе с родителями? Да, мы все вместе живем. Мгм. Какое состояние у него? Он из богатой семьи? Он, да, из обеспеченной семьи. Мгм. Кем он хочет быть? Врачевателем. Мгм. Мгм. Вы хотите посмотреть его жизнь или сразу пойдем в последний день? Давайте посмотрим. Давайте. Представьте перед собой линию его жизни. И в виде огоньков какие-то значительные события в его жизни. И окажитесь в каком-то самом значительном периоде, моменте его жизни на счет 3. 1, 2, 3.
Он сидит уже в возрасте, Мгм. идет 56 лет. Мгм. Такой приземистый. Вокруг него много молодых мальчиков. И он им что-то рассказывает. Мгм. И они пишут тоже. Идут цифры, идут буквы, идут, как это сказать, что-то из астрологии, я так понимаю, потому что там планеты, звезды, как-то эти созвездия вижу. Мгм. Он обучает детей, да? Да, да, да. Но почему-то детки не большие, маленькие детки, вот там 7-10 лет, вот такого возраста детки. Мгм. Только мальчики, девочек нет. Мгм. Ну, все времена разделяли. Мгм. А у него есть семья? У него нет семьи, у него возлюбленная погибла, и он не женился. Мгм. Как она погибла? А вот показали картинку быструю, когда было что-то, какое-то, как это сказать, массовое выступление, что ли. И вот на рынке она просто попала вот в этом массовом выступлении, ну и погибла там. Вот. То есть Мгм. как-то случайно это произошло. Как он принял решение? Ну, любить ее и никому не отдать свое сердце. Мгм. Он Ну, пытался ее спасти как-то, потому что она еще дышала, когда он ее обнаружил. Вот, пытался применить те знания, которые у него были, но не смог этого сделать. И он сказал, что я никогда не буду больше никаким врачевателем, я буду вот, учить детей, учителем. мгм. У него нет своих детей? Нет, только племянники, дети сестры. Мгм. Но их много, что-то человек 6 или 7 этих племянников. Можно сказать, что он посвятил себя Науки, обучению, да, и у него нету личной жизни. нет. Это его предназначение? Ну, он выбрал это, да. Мгм. Как он себя чувствует? Как вы себя Гру- чувствуете? Вот вы грустно, в грустно, грустно. Внутри вот эта грусть и постоянно воспоминания о своей возлюбленной. Ну, Мгм. это не тяжело, вот сказать, что прям это тяжело и достать. Нет, он такой, знаете, эм, с грустью, с любовью, с такой вот, таким нежностью вспоминает это все. То есть Вы это всегда в не... таком состоянии? Да нет, нет. Ну, когда дети, он веселится. А как вас Он... зовут? Ой, какие-то греческие буквы идут, но я не могу их прочитать. Ну, вот Ага, какие-то Е, там что-то П, на ага, H как-то похоже, не знаю. ага, Не могу прочитать. Так, давайте еще раз посмотрите на линию жизни и окажитесь в следующем значительном моменте на счет 4. Раз, два, три, четыре. Он остановил каких-то всадников, которые на конях со щитами, ну, щиты в руках у них. Он им что-то говорит, сзади пусто, опять эта узкая улочка. И он готов погибнуть даже, быть затоптанным камнями, но он считает, что он должен их остановить, сказать им, ну, что-то вот говорит им такое, очень убедительно говорит, твердо стоит на ногах, и они, потоптавшись, злые, но уходят обратно, откуда пришли. А он, уставший, опускается на булыжную мостовую. И у него очень болит в груди. Это как Тяжело сердце? дышит. Да, да, тяжело дышит. Он отдал всего себя, чтобы вот это остановить.
И у него такая мысль, что я готов к тебе прийти уже, любимая. Он умирает? Ну нет, я не вижу, что он умирает. Он еще дышит. Мгм. Выходят люди, помогают ему подняться. Мгм. Но да, ему уже тяжело. Сердце А тяжело, да. но он чувствует, что он сделал что-то важное. Да, да. Он спас этот город от разрухи, от, как это, от разграбления. Мгм. У него авторитет большой. Да, его уважают. А кто он? Какой-то занимает пост важный? Нет, нет, он не занимает важный пост, но очень много людей к нему приходят за советом, за помощью, за поддержкой. И он поддерживает их не столько там, ну, чем-то материальным, потому что все наследство, которое досталось ему от родителей, он раздал. Он живет вот в доме родительском, там же, где сестра, вот, с детьми и мужем. А он больше словом помогает. Мгм. А он не Словом лечит людей. нет, он не лечит. Мгм. Но он обучает детей? Да, обучает, но не лечит. Мгм. Можешь сказать, что Хотя он доволен? да, он доволен. А есть сожаление? Нет. Он М. принял жизнь в том виде, в каком вот она ему дана. Мгм. А он вспоминает прошлое? Но он вот чаще всего он вспоминает только свою возлюбленную, как она погибла. Вот это самая яркая картинка. Он любит своих учеников, которые, став взрослыми, к нему приводят своих детей. И он очень этому радуется. Мгм. Можешь сказать, что он учитель начальной школы? Ну, что-то вроде этого, да. Там у них, там называется Колизей или как там, ой, не Колизей, а гимназия, да? Что-то такое. Гимназия. Ну да, вот он почему-то именно с такого возраста не ну, подростки к нему приходят, но он их не учит. Вот он именно с детьми как-то 10, 8, 12 лет, вот с ними большую часть времени. Как-то вот с ними ему нужно быть. Хотя подростки приходят и также на уроках его присутствуют, им интересно, но он не учит. Нет. Просто вот они как слушатели к нему приходят. У Мгм. него есть, как это сказать, ученики, последователи. Мгм. Есть у него, да. Их было 5, а сейчас 4. 5 куда-то ушел, далеко ушел, он не знает куда. Это был самый талантливый его ученик, и он ушел. Но он, как это, позволил ему это сделать, уйти, понимая, что это его путь, его выбор, его дорога. Мгм. Вот. А эти 4 рядом, двое прямо здесь, в этом же городе, где он живет, а двое в других городах. Ну, и иногда они встречаются, они приезжают к нему просто как уже к учителю. Мгм. Вот. А чему он их учит? И вот я смотрю, да, чему он их учит. Он учит их разговаривать с людьми, уметь разговаривать с людьми, Мгм. уметь убеждать их, ам, отказаться от разрушительных деяний. Вот как-то так. М. Можно сказать, что он философ? Да вот больше как-то оратор у меня идет. Мгм. Но у него есть, как их, враги, хотя он к ним нормально относится, знает о них. Это тот, кто присутствует во власти в городе. Ну, кто-то там не любит его. Он очень какой
как это, властвующий, не властвующий, влиятельный эта фигура. Но эта фигура не трогает его. Зная, как любят его жители и ценят его, он не трогает его. Хотя мелкие пакости какие-то да происходят, вплоть до того, что даже чуть ли не отравил его однажды, подослав ему какого-то там человека с какими-то явствами, сказав, что это там от кого-то как благодарность. И, в общем-то, было такое, да. Потом ему объяснили, кто это приходил и что приносил. Ну, он готов после того, когда погибла его возлюбленная, в любой день погибнуть, поэтому смерть его не страшит. Нет. Я даже вообще удивлен, что дожил до такого возраста. А сколько ему там лет? 56. Мгм. Но вот все чаще и чаще его беспокоит сердце и одышка. Ему тяжело становится дышать, когда он пытается идти в гору. Приходится на ступеньки опускаться, чтобы отдохнуть. И тут же появляются ребятишки вокруг него. А у него есть хобби? Хобби. Чем он занимается в свободное время? Он любит заниматься астрологией, он любит разглядывать созвездия. Вот все, что связано с астрономией, со звездами, вот это вот. Да. Ну как, он этому не учит, но среди его знакомых есть ученые-мужи, которые знают, совершенно знают эту науку. И он с ними разговаривает на эту тему, как на равных. То есть обмениваются там знаниями, как-то какими-то открытиями. Да. У него есть, кстати, мечта. Мгм. Ну вот она не исполнилась до сих пор. Где-то в какой-то азиатской стране, Персии, что ли, вот как идет, очень много ученых лучше знают эту науку, а, астрономию, и вот он бы хотел туда попасть, чтобы больше погрузиться в эту науку. Мгм. Вот да. Учиться у них? Да, учиться там у них. А как он относится к женщинам? Ну, как? Ну, они Как, есть. как вы относитесь к женщинам? Как он их видит, он видит их красоту. Вот он, будучи молодым человеком, чувствовал от них внимание, но вот настолько он сердцем предан своей возлюбленной, что он не может ни с кем быть больше. Мгм. Хочет. Она единственная. Мгм. Ну как, пойдем дальше? Какое-то другое? Да, пойдемте. Давайте еще один момент посмотрим. На счет 3. Значительный момент его жизни. Раз, два, три. И вот он уже умирает. Мгм. Где он находится? Он находится дома у себя, в доме его родителей. Вот. И просит подойти младшую племянницу к нему. Он ее очень любит, эту девочку. Она лет 17-16, красавица. У него в руках кольцо, которое он подарил своей возлюбленной. И он отдает ей это кольцо в ладошку. Мгм. И говорит, что ты просто обязана быть счастлива за нас двоих, за меня и Капитолию как-то, Камато, не Капитолию. Как же имя какое-то такое интересное. Кавитолия. Как-то Кавитолия вот у меня идет.
Мгм. За нас двоих, да. Она плачет, целует его руки, он гладит ее по голове. А сестра? Ну, где-то они здесь, но вот сейчас ему важно отдать самое ценное, что у него есть, своих любимец, племянниц. Мгм. Как он себя чувствует? Он Он доволен своей очень, жизнью? да, он очень спокоен, он готов перейти в другой мир. Нет сожалений? Нет, никаких сожалений нет. Он делал все, как вот душа ему велела, ничего не останавливало его на этом пути. А сколько ему лет? 58, Мгм. 68, нет, 50, Мгм. 58. Мгм. И сейчас делайте вдох, и на выдохе душа вылетает из тела. Что вы чувствуете? Душа. Ну, я какой-то невесомый какой-то. Я в пространстве, а, бело-золотого цвета внутри этого пространства. Я А вы дома, видите, я дома, вы уже дома так быстро? да, я дома. Мгм. Кто вас встречает? Ну, знаете, как птички на жердочке сидят, вот кто-то там также сидит будто бы. Это мои, ну, как друзья, вот если земным языком объяснить. Мгм. А как они выглядят? Ну, вот как птички какие-то, бабочки, стрекозы, что-то среднее такое, какое-то, Мгм. что такое воздушное, легкое, иногда пестрое, иногда золотое. Как-то это Висят все. в воздухе. Ну да, ну как будто бы на жердочке, но на самом деле ничего нету. Они в Мгм. воздухе, как и я. То есть я легкое, свободное. Мгм. И мы Как вы рисуем, ой, как это, разрабатываем, что ли, план, как мы будем при следующем воплощении на Земле взаимодействовать друг с дружкой. с кем вы разрабатываете? Ну вот с этими моими друзьями, душами. Мы не план, договор у нас какой-то идет. Мгм. А где вы видите вашего духовного наставника? Ну вот сейчас он обозначился, но он, знаете, видимый и невидимый. Он большой, очень большой. Как-то как на Дед Мороз похож. Только другая одежда на нем, свободный такой балахон. А так борода, Как старик, Дед Мороз? да, да, очень мудрый. А глаза у него, ну как, если это можно назвать глазами, какие-то вот знают Мгм. все знают. И он очень строгий, очень строгий. И мы сразу так замолкли, потому что до сих пор там щебетали, а тут замолкли, затихли и готовы слушать его. Спросите, ты мой наставник, духовный наставник? Да, я твой наставник, отвечает. Как спросите, как его зовут? Ом. Мгм. Спросите его. Только он Можно? поправляет не ом, а ом. Ага. То есть о длинный. Мгм. Спросите, можно ли вам задать ему вопросы? Уважаемый наставник, могу я вам задать вопросы? Молчит. Один, говорит, вопрос можно. Спросите, какие качества я должна
Или нет? Какие таланты есть у меня? Могу напомнить, какие таланты есть у меня. Быть всегда в теме. Мгм. Спросите его. В потоке добавляет. Спросите его. Еще, подождите, держать купол. Мгм. Он А что сказал, это значит? ничего не говорит. Мгм. Спросите, в чем мое предназначение? Он сказал один вопрос. А вы спросите, могу я задать еще несколько вопросов? Я не смею. Он очень строгий. Сказал один вопрос, значит один вопрос. Все. Спросите, могу ли я встретиться с другими моими духовными наставниками, учителями? Но он не отвечает. А эти дружки подталкивают меня куда-то. Как будто бы подталкивают. Мгм. Попробуйте преодолеть ваше такое какое состояние. И задайте вопрос пространства. Пространство. В чем мое предназначение? Мое предназначение. И сейчас кто-то в пространстве вам ответит. Появляться там, где ты нужна больше всего. Мгм. Кто это Проявляться. вам? Проявляться. Мгм. Кто вам Ну ответил? вот с правой стороны я услышала. Ага. Посмотрите, кто это. Можно его увидеть? Спросите, кто это? Я один из твоих учителей. Мгм. Как тебя зовут? Авраам. Мгм. Поблагодари его за ответ. Благодарю тебя за ответ. Мгм. Спроси его, какие качества я должна проработать в этом воплощении. Прошу сказать, какие качества должна проработать в этом воплощении. Он говорит, что у меня уже есть эти качества. Мгм. Поблагодари его. Моя задача их укрепить. Мгм. Еще он говорит не возвращаться назад.
Все сказал. Я все скажу. А можно задать еще вопросы? Я все сказал. Мгм. Поблагодари Благодарю. своих духовных наставников и Ом, Я и благодарю. Авраам. Я благодарю тебя, Урал. Спросите, как я могу поддерживать с вами контакт? Призови призови по важным делам. Мгм. Спроси, можно мне задать последний вопрос? Мы все сказали. Мгм. Тогда еще раз поблагодари все пространство, Я благодарю все пространство, всех всех присутствующих, присутствующих, своих духовных наставников, учителей, ангелов, хранителей, всех, кто тебя курирует в этом воплощении и в прошлых воплощениях. И теперь сделай глубокий вдох и произнеси: все свое беру с собой, все свое беру с собой. и все не мое отдаю. Все не мое отдаю. Да будет так, на то моя воля. Да будет так, на то моя воля. Сделай вдох и выдох. И представьте, как светлый золотистый поток окутывает вас и возвращает вас здесь и сейчас, в это пространство, где вы сейчас находитесь. И почувствуйте благодарность внутри себя к пространству, духовным наставникам, всем участникам этого процесса. Возвращайтесь в свое обычное состояние, почувствуйте свое тело, пошевелите пальцами ног и рук, потянитесь, улыбнитесь. Вы здесь и сейчас.